Как мужчина чувствует, что это его женщина? Существует распространенное заблуждение, чтобы найти спутника жизни, надо обладать прекрасными внешними данными. На самом деле, влюбляются в совершенно разных женщин, миниатюрных и пышных, высоких и небольшого роста, с длинными волосами и короткой мальчишеской стрижкой. Нет волшебной формулы, чтобы рассчитать, какой надо быть, чтобы тебя полюбили. Эффектная внешность поможет привлечь внимание, но чтобы возникло глубокое чувство, мужчина должен почувствовать в девушке те тонкие душевные струнки, которые отзовутся унисоном в его душе. Для серьезных отношений мужчина ищет не идеальную, а любимую, ту единственную, с которой будет счастлив. По каким признакам он определяет, что именно эта женщина – его, рядом с ней он чувствует себя лучше, чем без нее. В самом начале, когда мужчина завоевывает женщину, им руководит физическое притяжение. Но постепенно для него становятся значимыми другие моменты. Ее характер, интеллект, взгляды на жизнь, убеждения. Если у пары совпадают основные ценности, то складывается душевная близость, появляется ощущение родства душ, они могут часами общаться и им интересно друг с другом. Если мужчина получает от женщины душевное тепло, то ему тяжело с ней расставаться даже на короткое время. Его тянет к избраннице, он чувствует пустоту, порой даже одиночество, когда ее нет рядом. А это значит, что он будет делать все возможное, чтобы они были вместе. Он может ей доверять. Для мужчины любимая женщина ⁇ его надежный тыл и опора. Он будет строить серьезные отношения с той, которая не способна на подлость и предательство. Мужчина чувствует себя психологически комфортно только в союзе, основанном на взаимном доверии, уважении и честности. У него не возникает желания ее переделать. Свою женщину мужчина считает самой красивой, умной, талантливой, хозяйственной. Он готов бесконечно ею восхищаться, гордиться, любоваться. Он не придает значения ее недостаткам, потому что они кажутся ему несущественными или являются в его глазах продолжением достоинств избранницы когда мужчина окончательно осознает, что встретил ту самую, единственную, с которой готов прожить всю жизнь, с того момента, когда он подсознательно начинает организовывать свою повседневную жизнь так, чтобы как можно больше времени проводить с любимой. Со временем даже мысль о том, что в будущем ее может не быть рядом, покажется ему странной или пугающей. И тогда мужчина будет строить совместные планы не только на завтра, неделю и ближайший месяц, а на несколько лет вперед. Он хочет сделать ее счастливой, главная забота любящего мужчины, сделать так, чтобы его избранница была счастлива рядом с ним. Он с радостью станет ей помогать, возьмет на себя ее проблемы, будет делать подарки и совершать поступки, чтобы доставить ей удовольствие. Ее улыбка, благодарность и взаимность, лучшая награда для него и единственное условие, при котором ему самому будет хорошо. В итоге он становится счастливым от того, что смог сделать счастливой свою женщину. А как вы чувствуете, что это ваша женщина? Будем рады узнать ваше мнение в комментариях. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, нажать на колокольчик и выбрать все. Ставьте нравится, лайки, большой палец вверх, пишите комментарии, поделитесь видео с друзьями. Пусть видео о хорошем и полезном смотрит больше людей.